спит, мы гуляем. Сейчас Алена должна будет подойти. Чуть не разбудил. Гуляем. Лиза уже проснулась, а Алена тоже пришла. Мы сейчас сходим в магазин, а потом уже будем двигаться в сторону дома. То не капает, то голуби смотрят на нас. По деньгам. Лиза, что за слюни? Свинобурки, він на ней капает. Да. Да, вот она прямо. Клиника прямо. Мы сейчас будем есть рыбку. Малая спит. Мы очень круто успели погулять до того, как начался дождь. Причем такой дождь просто как прям ливень. Мы уже целый день дома, никуда не ходили после этого. Как вот утром пришли, заглянули. За окном он уже темно. Ну да, сюда это не видите, столько. Это без 27. Сейчас поедим рыбы. И что мы будем делать дальше? А потом все как всегда. Потом Лизка проснется, поймать немножко, и покупаем ее, и будем ложиться спать. Сегодня на самом деле целый день сидели дома с Лизкой игрались. Ничего не делали. Только с утра вот это прогуляли немножко до дождя. Только успели. Едим рыбу, значит. Кто-то уже проснулся. А я пил компот вчерашний.